Так, наступило время, наша легендарная топка фирмы Гаврилов и сыновья переезжает в наш салон, который находится на Фрунзе 29. 3 года она отработала в экстремальных условиях. Была облечена в корпус Шаматек без конвекционных решеток. То есть это все тепло сохранялось здесь. Практически это была печная топка, без охлаждения. Работала она по 8 часов в день, ну, в зимний период. Работала она на износ. И сейчас мы посмотрим, что с ней произошло. Ну, сразу хочу сказать, что произошло с ней все классно. Потому что ничего не потрещало, ничего не подеформировалось. Краска целая. Все осталось на том же самом уровне, как мы ее ставили 3 года назад. То есть топка классная, качество отличное. Всем рекомендую. Наши топки самые лучшие в мире. Ну, в Херсоне, естественно.